Всем привет, дорогие друзья! Кто посетил мой канал, смотрит это видео. Закончил я укладку напольной плитки в санузле. Сейчас покажу, как это было и что у меня получилось. Так что смотрим до конца, ставим лайки, подписываемся на канал. Погнали!
Вот так все это дело выглядит. Осталось только зафуговать. Также начал стену делать, но это будет в следующем видео. Ну все, друзья, до новых встреч!